Я стук услышала, сбежала вниз, открыла дверь и сразу вся застыла. В дверях стоял Иисус в сиянье рис, и я глаза свои в печали опустила. О, Господи, да что же я, Ты проходи, я тут сейчас омою Тебе ноги. Ты же устал, ну что ты, проходи, я кушать дам, Ты же с дороги. Я мешкалась, не зная, что сказать. Слова мои куда-то затерялись. Пыталась что-то делать, что-то взять, и руки мои робко опускались. Не смея взгляд поднять, я вдруг присела и медленно, подняв свои глаза, Его глаза, увидев, обомлела. Как Он смотрел, а в них была слеза. Мне стало очень стыдно, неуютно, и я смутилась, сидя рядом с Ним. Мне захотелось в эту же минуту все рассказать Ему, но не хватало сил. Он приблизился ко мне и сел так рядом, поправил мои волосы и вдруг слова сказал, и слезы градом полились с моих глаз и из моих уст. Так вырвались слова, и с дрожью в теле я стала говорить Ему о том, какая я на самом деле, и что я еще валяюсь под крестом. О, Господи, прости, я вновь упала, я снова не туда пастись бежала. Прости, что рожки мира захотела, и что опять с горы я вниз слетела. Поранила колени, руки, ноги, одежду всю порвала, и от ран я плакала и не заметила, как я сошла с дороги. Давно сошла, где не было охран, где очень страшно, жутко воют волки, где люди ненавидят, судят, бьют, где горе, слезы, зло, людские толки, где грех, как с чаши, страстно пьют и пьют. Я так сидела с Ним и робко говорила, и край своей одежды как-то теребила. На ней так было много дыр и грязи, я даже не заметила все сразу. Но свет от глаз и от лица Иисуса так мне осветил, что я в слезах к Нему прильнула и лишь стала слушать Его слова, забыв про всякий страх. Он говорил мне очень нежно и так мило. Я слушала и плакала, и мне хотелось, чтобы ничто вдруг не затмило этой беседы с Ним наедине. Он наклонился низко и склоненный елей на мои раны изливал, и взгляд Его был очень умиленный. Он ни за что меня не упрекал. Он мне сказал, что знает мои раны, мои падения и всю боль моей души, и что меня Он не оставит, не обманет, а будет всегда рядом, днем, в ночной тиши. Я слышала слова, и в сердце радость вошла, и поселила сладкий мир. С души моей ушла вся боль, усталость, вокруг все стало празднично, как пир. Как мне хотелось с Иисусом, сидя рядом, вот так сидеть и никуда не уходить, и не тревожиться, не плакать, а петь песни, не падать духом, сердцем не грустить. В Его словах так много нежности и ласки. Он все смотрел мне очень пристально в глаза. Вокруг все стало, словно в ярких красках, и высохла моя последняя слеза. Я захотела вдруг Иисуса омыть ноги, сказать Ему, как я Его люблю, и как хочу я с Ним идти мои дороги, и с Ним быть рядом даже, когда сплю. Побыв еще немного, Он простился, поторопился к выходу, остановился, и опять Он посмотрел, затем еще раз оглянулся, а я в дверях осталась так стоять. Я вдруг проснулась, поняла, что сон, что нету никого, и я в молитве упала на колени и без слов стояла все и плакала, как в детстве. Так захотелось мне, чтоб встреча, что во сне, случилась наяву и длилась вечно, и я в слезах молилась в тишине. Мне показалось, это было бесконечно. Мне показалось, что мои переживания ушли так далеко, и горя нет. Я ведь услышала во сне эти обещания и поспешила обновить свой с Ним завет.
Я счастлива, что Он меня так любит, хранит, оберегает и ведет своим путем, что к вечности приводит. Он, знаю, никогда не подведет.